«Цілують небо журавлі, а у садах сумує осінь. Ці поетичні рядки струмом вдарили, коли почув, що не стало Вадима Івановича. Не забуду, як смакував він вперше почуті віршовані слова про його улюблену пору року. Вантендітно й тихо накрила його своєю золотаво сумовитою мантією вічності. Ми були з ним знайомі не одне літо. Ким він був? Найперший філософом і великим мрійником, кінодокументаліст з дипломом гірничого інженера, самобутній художник, дитячий письменник. Він художник душі. Таких людей дуже мало. Тому що він був кінорежисер, він був э, кіносценаріст, оператор, інженер горний, писатель і художник. Ви страшно захистів познайомився з художником, то чоловік. высшей степени интеллигент, тонкой такой пробы интеллигент, который видел осень, тонкость, лиризм осень, вот видел такие вещи, там птички, какие-то, допустим, красная рябина, и он это рисовал, воплощал в картины. И Когда кто-то посмотрел, говорит, а что это там? Гордина, рябина, видны птички. Понимаете, это может увидеть только человек, который очень тонкой душой чувствует. Это художник... Не такий художник, як всірі реаліст, а художній, який внутрішній мір багатий був, і він хотів поділитися той художник настроєння, відчуття, мислі, філософії. Його проєкт Чарівна літера грайливо зваблював і провокував школярів придумувати нові слова. Його будило сонце, бо вікна квартири дивилися на схід, бачили світання. За вікнами росли берізки і щодня шумів трамвай, а за рогом будинку продавали морозиво. Такую благодать, он вымерял в себе еще в і и от этого почувствовал себя счастливым, а еще тише все, как коли когда открывал что-то до неизведанное. В детстве мечтал написать книгу, одну книгу, мечтал такую, чтобы, ну, была на уровне Жульверна, Верна, летний капитан. И вот мне удалось это сделать уже в конце 20 века. Я написал книгу «Приключения рисованного человечка Дальта». В этом выставочном зале была творческая гостиная, и мы презентовали его книгу «Приключения Димки Дымова». И мне посчастливилось, он мне давал сигнальный экземпляр, я первая читал. Он сказал, Ольга Владимировна, почитайте. Я почитал, мне очень понравилось его манера письма, его мышление. Он как-то излагал мысли коротко, ясно, І кожне слово було наповнено такою енергетикою, ви понимаєте, з густо За все життя він не нажив собі ворогів. Ворогів я не вміла наживати. Просто не дано домовне наживати ворогів. Вот. І я даже не знаю, як это делается. Винахідник і вічний шукач, людина-генератор, людина-мандрівник у тенетах свого часу, а інколи і майбутнього. Він пережив дві, повірте мені. Вот когда он рассказывал о садах Семирамиды, здесь выставка была в Восточном зале, были несколько залов заняты этими картинами. Не все люди понимали, а он смотрел вперед. Понимаете, это 21 век, сады Семирамиды 21 века. Понятно, что мало архитектурной формы внедряются в сады висящие. Он это понимал и знал, и это его воображение рисовало, это воображение, и он это нам показывал. И смотря на эти картины, вот сейчас хочется сказать, вы знаете, очень жаль, что многие не поняли этого. Эти картины, у него одна картина э, есть все-таки в Лондоне, в Королевском колледже. И по словам очевидцев, она имеет там, э, успех и на почетном месте. Вадим Иванович, у вас бывают моменты, когда вы про что-то шкодуете, чего-то не встигли сделать, как люди, людина, чего недосконало что-то сделали? Вы знаете, меня больше всего обижает время, либо я рано пришел, либо я поздно, либо я опоздал. Я не понимаю. Запомним этот дом. Запомним эту улицу. Октябрьскую. Бывший базар. Бывший чуманский прошлый. Лет через свет мы также поедем на автомобиле с кинокамерой по этой улице. А сейчас давайте с ней простимся навсегда. У меня в руках уникальный камень. Это фрагмент улицы Карла Маркса, эпохи послереволюционной и эпохи 30-х годов. Я был в этом городе и ходил по, эти, по этой дороге в 1948 году. Она вся была сделана вот из этих камней. Время, оно не принадлежит людям, оно принадлежит планете. Оно не рождается на востоке и не умирает время на западе. Оно рождается самой планетой и уходит в планету.